Ребята, сейчас мы выезжаем в Санкт-Петербург. Я ждала эту поездку очень долго. Очень хотели мы отдохнуть. Так я выгляжу, не спавшая всю ночь, без косметики, как-то так. Вообще я обнаружила, что наше место не должно быть у окна по схеме, но когда мы туда пришли в самолет, я увидела, что именно с нашей стороны как раз-таки и было окно, а с другой стороны нет. Я была просто невероятно счастлива, и, честно, у меня настроение поднялось намного быстрее, и при этом я не смогла уснуть. То есть всю ночь я вообще не спала. Мы очень быстро добрались до Питера и сейчас едем на такси до ближайшей кофейни. Кстати, я буду подписывать все места, в которых мы были, именно так, как вы сейчас это видите. Мы отправились в кофейню How Are You. Она была просто замечательной. Здесь был просто невероятно вкусный завтрак. Мы насладились по полной. За последнее время я нигде не могла найти настолько вкусный завтрак. Он вроде бы настолько простой, но казалось бы, да, но этот был просто бесподобный. Поэтому, если будете в Питере, обязательно попробуйте здесь завтраки, они бесподобны. Нам нужно было подождать пару часов до заселения в отель, поэтому мы, в общем-то, ждали. Я, конечно же, привела себя в порядок и решили немножко прогуляться по замечательному городу. Настроение у меня было, конечно, просто прекрасное, потому что эстетика города завораживает, хочется наблюдать все просто, что здесь происходит, то, как все это выглядит, в общем, просто супер. Я сама живу в городе Пермь, и у нас не так много таких крутых эстетических мест, от которых просто хочется кайфовать. Поэтому, когда я приехала в Питер, вы можете заметить, какая я счастливая, потому что настолько красивый город. При этом этот город не похож ни на какой для меня лично, потому что у него своя эстетика, своя энергетика и просто свое настроение. Нам очень сильно повезло с погодой, потому что в нашем городе была ужасная погода, а здесь она сухая и спокойно можно было гулять, не было снега, поэтому в этот день все было вообще прекрасно. В общем, вы поняли, я не поспала всю ночь, мы позавтракали. Еще плюсом очень много решили пройтись по прекрасному Питеру. И чтобы вы понимали, в этот момент я все еще не хочу спать. Может быть, спасло кофе. И да, это уже идет вторая чашка кофе. Наверное, это не так полезно, но что поделать? Я делаю так только несколько раз. В Питере я очень люблю именно это место. Конечно, это центр, но тем не менее это самое красивое место, которое только есть. А еще рядом книжный, в котором очень много открыток, которые коллекционирую. Ну что, давайте вам покажу наш номер. Отель называется «Друзья на Фонтанке». Тут у нас идет кровать, кстати, также есть зеркало, и вид из окна — это река. Я просто в шоке, что в Питере солнца намного больше, чем в Перми. Это просто удивительно. А сейчас вашему вниманию наш вид из окна, и тут вид идет на речку. Выглядит это, конечно, просто невероятно красиво, и просыпаться с таким видом просто было одно удовольствие. Вот и я, и это наше зеркало в номере. Мы очень сегодня много прогулялись, прямо хорошо так прогулялись, все посмотрели. И вы знаете, сколько бы ты в Питер раз не приезжал, ты все равно все не успеваешь посмотреть. Не знаю почему, хотя мы двигаемся очень много, и даже сегодня у нас 30 000 шагов. Мы пришли к Исаакиевскому собору, кстати, в который очень хотела сходить, и хотела сходить именно на смотровую площадку. Сам собор выглядит просто шикарно и роскошно. Это настолько красиво, что просто удивляешься, как это могли построить люди. В итоге мы взяли билет и начали подниматься по этим лесенкам. Кстати, я была просто в полнейшем шоке, что это настолько долго. Я вся запыхалась, но была супер счастлива. Это вы можете заметить по этим кадрам. Мне было очень красиво, но я отдохнула, конечно же, после того, как поднялась 5 минут. Но иначе я бы просто не смогла вам это снимать. В общем, вид, конечно, невероятно красивый, завораживает, и вообще впечатление оставляет только самые лучшие, потому что когда ты поднимаешься столько, ты как будто преодолеваешь себя, и становится намного лучше. Сейчас мы уже пришли в Новую Голландию, но пришли мы именно в серф, чтобы попить чай и согреться хоть немножко, хотя в Питере не так уж и холодно было, но здесь серф, он очень маленький, именно в Новой Голландии, так что если захотите посидеть, будьте внимательны, потому что здесь мало мест.
Да и сам серф выглядит чуть-чуть устаревшим. Но я взяла такой себе вкусный чай с малиной и мятой, и согрелись немножко, и пошли дальше гулять. Виды, конечно, просто великолепны. Гулять на закате в Питере — это было просто волшебно. Настолько красиво, что просто хочется остановиться в какой-то момент и просто снимать все подряд. Дальше мы пошли перекусить в Муму Бургер. Кстати, кто будет в Питере, тоже всем рекомендую. Очень вкусные бургеры, они большие, сытные. После этого мы вообще не пошли есть, потому что этот бургер был просто невероятно вкусный. И нет, в Питере мы не только вкусно ели, но также наслаждались моментами. Вы не подумайте, просто посмотрите, какие у нас завтраки в отеле. Я была в шоке. Это какое-то чудо-отель. Так выглядит место, где можно покушать. Вообще, это топ-тема в Питере — брать завтраками, потому что не надо будет торопиться, не надо будет сидеть еще потом в кафе 100-500 лет, и можно просто сразу быстренько позавтракать и выдвигаться в путь на прогулку или куда вы хотите. Мы уже, кстати, не первый раз так делаем, и это очень удобно. Мы заплатили за завтраки 4000, и если так посчитать, то завтрак выходит на 400 рублей, но на самом деле, если вы пойдете в какое-нибудь кафе, вы потратите намного больше, в среднем завтрак выйдет на 2500 на двоих. Тут мы уже пришли в Новую Голландию, нам тут очень понравилось, тут есть зона катка, также эта кофейня, запомните ее. Это какая-то бесподобная кофейня, здесь было невероятно милое обслуживание, которое я, наверное, запомню надолго, потому что я нигде такого не видела. Все настолько мило, по-доброму и так уютно, в общем, мне такое очень сильно нравится. И также сама Новая Голландия выглядит просто как невероятным пространством, потому что настолько свободно, настолько красиво и все в тему. А тут мы уже пришли в Севкабель-порт. Кстати, очень хотела сюда сходить, но я так понимаю, сюда лучше приходить только днем. Вид здесь, конечно, завораживает. Настолько красиво, такие оттенки камера, к сожалению, не передает, но когда я сидела и смотрела, я была просто в шоке. Я очень рада, что я записываю вам этот влог, потому что это память, эмоции, которые хочется передавать через экран. Кстати, мы пришли в кафе Обломова, где подают хот-доги. И нам понравилось очень. Ну а сейчас начинается самый запоминающийся для меня день. И он начался с первого снега, потому что в Питере за 4 дня его не было, и было сухо. В общем, такая прекрасная картина была: солнце и снег. Мы дошли до Елагина острова. Кстати, если ехать от Зенит-арены, то идти до Елагина острова очень далеко. Это где-то час-полтора пешком, просто по прямой вдоль канала. Столько там было уток, это, конечно, просто мой рай, потому что я люблю животных, и такая природа мне очень подходит. Кстати, начался немножко снег. Все это выглядит просто очень красиво. Вот настолько, что просто словами не передать. А сейчас произойдет тот самый момент. Да, мне сделали предложение в поездке, это просто счастье. Ребята, наверное, по локации вы уже поняли, что я сейчас в Перми, и хочу немножко вам записать видео про предложение, потому что все получилось довольно-таки скомканно, и в этот момент мне вообще не хотелось снимать. Да, вот такой я блогер, хотелось прожить момент вместе. Сейчас я уже отошла и готова поделиться небольшой такой вставочкой. В общем, я не ожидала и не ждала, что Максим мне сделает там предложение. И на самом деле я была просто в шоке, просто в полном счастье. Даже слов сейчас не могу подобрать. Это случилось на Елагином острове. Он очень красивый, там просто прекрасный парк. Бегают везде белки, при том, что уже такое зимнее время, там уже снег, и все равно там очень было красиво, никого не было, такое уединенное место. Может быть, по видео из небольшой вставочки вы чуть-чуть поняли. В общем, я, конечно, была невероятно рада. Мы сделали пару фотографий, совсем немного, знаете, вот когда ты в каких-то своих мечтах представляешь одно, а в итоге выходит совсем другое, и это совсем другое намного прекраснее, чем даже то, что ты представлял. И это, конечно, восторг. Вот, так что это было уединенное, красивое место. Потом мы пошли отмечать в Хачапури вино. И вообще, чем ближе была дата к вылету в Перми, тем меньше я снимала.
Не знаю почему, возможно, хотелось в последние моменты прямо прожить окончательно, хотелось отдохнуть и уже потом с новыми силами возвращаться на YouTube. Поэтому я очень рада вообще, что снимала какие-то кусочки, фрагменты. Также вам обязательно буду подписывать все места, потому что мы ходили в разные места в кафе, в кофейне, и я, конечно же, вам тоже снимала. Поэтому очень рада разделить с вами момент, который я очень ждала. Мы, кстати, с Максимом вместе почти 7 лет. У нас в январе будет 7 лет. И действительно это было такое, знаете, долгожданное событие, но при этом я не ждала вот так когда-когда, то есть такого не было, наоборот, у нас была какая-то такая атмосфера, что спокойствие, гармонии, и вот как раз вот это и случилось. Поэтому спасибо вам большое, что смотрите это видео. Так приятно вот эти моменты с вами разделить, вы бы знали. Вы тоже можете наблюдать частичку моих жизней, которая мне важна и нужна. В общем, продолжаем просмотр. Большое спасибо, что вы со мной. В общем, я уже начала меньше снимать, потому что я была настолько на эмоциях. Дальше мы пошли в кофейню, чтобы просто попить кофе, немножко переждать, потому что в Питере начался очень сильный снег. И мы решили зайти попить какао, но вид, конечно, просто бесподобный. Такая новогодняя атмосфера, это просто очень красиво. Ну и дальше уже понятно, что появился снегопад, выпало очень много снега, стала по-настоящему зимняя атмосфера, я такое обожаю. И да, кстати, я так объясняю Максиму, как снимать. Вот, кстати, с каким местом мы живем, очень красивое. Вот выходить на улицу с таким видом — это что-то с чем-то. А дальше мы пошли в Кота кафе. Я так сильно хотела. Это место тоже находится рядом с нашим отелем. И это просто бесподобное место. Но именно для любителей котиков. В общем, в чем суть? Вы платите за 1 минуту 7 рублей, и в этот тариф входят вкусняшки для котиков, игрушки, также вы можете сами попить кофе, чай, но я этого делать не стала, потому что мне было немножко брезгливо, но в целом кормить котов мне тоже не хотелось, потому что смотрите, какие они упитанные. Я не хотела поддерживать их ожирение, поэтому я попыталась с ними поиграть, но, к сожалению, на контакт они не идут, потому что они уже, мне кажется, устали от постоянных посетителей, которые их трогают или которые пытаются с ними поиграть. Они уже просто хотят сами побыть какое-то время наедине с самими собой, поэтому... Или просто поиграть. Кстати, да, вот тут некоторые кадры, когда они играли вместе, но, к сожалению, не со мной, хотя я очень сильно старалась и пыталась. А вообще это место как приют, то есть здесь можно взять котика к себе, чего я бы очень хотела, но понятно, что из Питера в Пермь перевозить — это, конечно, такое дело, тем более, когда вы не планировали. Но коты сами по себе очень дружелюбные, они не царапают гостей, они не как-то не сторонятся, то есть да, они не ласкаются, но тем не менее они как-то все равно не проявляют никакой агрессии. И дальше мы поехали в мой любимый парк. Здесь невероятно красиво. И вы знаете, вот такие холодные оттенки, как вот зимой, это очень красиво. Вот я очень люблю такую цветовую гамму, какую-то серо-голубо-синюю, какую-то вот такую. Вы только посмотрите, но этим просто можно только наслаждаться и все. Ну вот что сказать, если очень красиво. Но тут уже обратная сторона Питера, это последний день. В общем, мы пошли до кофейни, потому что гулять в такую погоду невозможно. Мы пару раз чуть не упали, и меня Максим успел схватить за пуховик. Спасибо ему, иначе мне было бы плохо, и я бы очень сильно ударилась. Да, вот такая погода в Питере. Можете посмотреть, не совсем эстетик, если смотреть снизу, да. Но у природы нет плохой погоды, но нам, к сожалению, гулять в такой момент, конечно же, не очень-то и хотелось. С другой стороны, снегопад-то сам очень красивый, и кадры-то получились красивые, но тем не менее. В общем, у нас сегодня будет тур по кофейням, поэтому, ребята, извините, что будет так мало съемок. Вообще, спасибо вам большое, что посмотрели этот влог до конца. Это самый мой теперь любимый влог. Всем пока!